У меня есть свидетели, что мы ее протопили по инструкции. Значит, через 15 минут после того, как она затопилась, мы закрыли летний ход. Вроде она работает, я пошла проводить соседей. Возвращаюсь, все в дыму. На что мне производитель объявил, что рядом с домом растет дерево, и поэтому у меня дым. До сих пор у нас сейчас идет судебное разбирательство. Он отрицает, что вина его. Мы сейчас попробуем протопить именно по инструкции производителя. После выхода ролика с нами связался владелец компании и сообщил, что все проблемы из-за того, что рядом с домом находится дерево. А вы как думаете? Пишите в комментариях.